Меня зовут Мария, мне 59 лет, а в 58 лет я получила обширный инсульт, кровоизлияние в мозг. Мне сделали операцию, удаляли гематому. После выписки домой давление прыгало на 180-200. Через 8 месяцев после инсульта я обследовалась, и у меня были киста в печени, жировой гипотиреоз, камни в желчном пузыре, гастрит, эрозия в толстом кишечнике. УЗИ показала, что сосуды загрязненные бляшками. Это все после инсульта. Через 8 месяцев я проходила обследование. Я копалась в интернете и искала выход. И стала пить магний водорода. Я сначала ничего не замечала. У меня еще был страшный кашель. Таблетку пила от кашля тоже. Через 15 дней у меня исчезли кашли. Я разговариваю. Кашля нету. На второй месяц я заметила что у меня исчез запор. У меня были постоянно запоры. Я 3 месяца пропила, у меня давление упало на 130. Я очень обрадовалась. Потом я 3 упаковки все выпила. Через месяц все анализы сдала. УЗИ проходила. И знаете, у меня до приема магния водорода камни в желчном пузыре был размером 2,02 сантиметра. И после он у меня уменьшился. В УЗИ показал размер 0,75. Киста в печени исчез. Эрозия в толстом кишечнике тоже исчез. А сосуды проверила, тоже чистые. До этого были загрязненные, полные бляшками. У меня давление нормализовалось. Я очень благодарна Ляззат Ханум, Явиру Мусаевичу Мамедову. Пейте магний водорода, не пожалеете. Очень помогает. Большое и огромное спасибо вам.